Зачем инвестировать и как начать это делать? Мы хотим, чтобы наши сбережения приносили больше, чем на банковском вкладе. Вариантов инвестиций на самом деле огромное количество. А что делать, если вы не разбираетесь в финансах? Все, что я расскажу, основывается на моем личном опыте. Мои подписчики знают, что я несколько лет работала в Сбербанке и много знаю про инвестиции. Всем огромный привет, добро пожаловать ко мне на канал. Есть 3 основных правила, их нужно знать всем новичкам перед тем, как впервые вложить деньги. Первое, определитесь с объемом вложения. Чтобы инвестировать, нужен стартовый капитал. Формировать пассивный доход начинайте, если готовы рискнуть несколькими десятками тысяч рублей. Чем больше сумма на входе, тем значительнее будет прибыль. Второе, чем больше рискуете, тем выше доходность. И третье, инвестируйте только туда, в чем отлично разбираетесь. Вкладывать деньги стоит в сферы, которые вам знакомы. А сейчас давайте рассмотрим по отдельности каждый из вариантов, куда можно вложить деньги. Многие из нас привыкли хранить денежные средства на банковских депозитах. Это надежный способ обезопасить себя от потери денег. Однако, несмотря на преимущества, у банковского вклада есть один важный недостаток. Речь идет о низких процентных ставках. Они не покрывают инфляцию, а в лучшем случае помогают сохранить личные накопления. Этот недостаток и заставляет задумываться вкладчиков о более прибыльных банковских инструментах. Одним из них и является инвестиционный вклад. Сейчас я вам попробую объяснить на простом языке, чтобы вам было понятно. Его отличие от обычного депозита заключается в том, что состоит он из 2 частей. Первое – базовый стандартный банковский капитал, и второе – дополнительное – вложение в ПИФ, то есть паевой инвестиционный фонд. Если вы открыли инвестиционный вклад, то по праву можете считать себя инвестором. Средства, вложенные в паи ПИФов, обычно используются банковскими организациями на фондовом рынке. Покупаются акции различных компаний. Акции – довольно прибыльный актив, который, в отличие от депозита, приносит высокую доходность. Не стоит путать индивидуальный инвестиционный счет и инвестиционный вклад. В первом случае вы самостоятельно покупаете и продаете активы, наиболее выгодно для себя, а индивидуальный инвестиционный вклад подразумевает, что вы просто передаете деньги в банк и забываете о них на указанное в договоре время. Минимальная сумма для вложения оговаривается банком, и чаще всего это примерно 100 тысяч рублей. Доход, который вы можете получить банком, не гарантируется, потому что банк просто не знает, каков будет результат. В некоторых случаях прибыль составляет 100% от первоначального капитала, а иногда можно потерпеть и убытки. Суть подобных вкладов заключается в том, что банк формирует инвестиционный фонд из средств большого числа владельцев капитала и размещает их на площадках фондового рынка. Затем полученная прибыль распределяется между всеми вкладчиками за вычетом процентов в качестве вознаграждения управляющей компании. Как только срок вклада окончится, вы получите гарантированную прибыль в размере депозитной части. В любой момент вы можете вернуть вложенные средства. Если по какой-то причине вам понадобятся деньги, инвестиционная компания в лице банка вернет всю сумму вклада. Если снять сумму досрочно, то никакие проценты по вкладу оплачены банком не будут. Пополнить вклад во время действия договора вы не сможете. Депозитная часть открывается без капитализации. Прибыль можно получить только по окончании срока размещения средств. Пролонгация договоров не предусмотрена. Если вы хотите продолжить пользоваться инвестиционным вкладом, после его автоматического закрытия необходимо составить новый договор. С полученного дохода нужно заплатить 13% в качестве налогов, при этом на инвестиционные вычеты в данном случае рассчитывать не придется. Инвестиционный вклад подойдет для начинающих инвесторов. Если вы находитесь на стадии активного изучения фондового рынка, но самостоятельно торговать пока не можете из-за отсутствия навыков, инвестиционный вклад станет первой ступенькой на пути к профессиональной торговле активами. При успешном результате инвестиционный вклад сможет принести высокую прибыль, которая принесет дополнительные средства. Их можно будет использовать в личных целях или опять же перевести на инвестиционный вклад. Данный способ вложения набирает обороты, а это значит, что все больше людей интересуются новым способом накопления. Вариант номер 2 – недвижимость. Недвижимость всегда была в цене, даже в условиях кризиса ее стоимость не сильно падает. Кроме этого, недвижимость, в отличие от многих активов, не подвержена инфляции. Поэтому это одно из самых перспективных и надежных направлений для вложения денег. Есть 2 способа заработать на вложениях в недвижимость. Первый способ – это покупка недвижимости на этапе строительства или без отделки. К примеру, можно приобрести черновую квартиру
в хорошем районе за 1,5 миллиона за 6-12 месяцев до сдачи жилья. Дополнительно примерно 300-500 тысяч уйдет на отделку в квартире и ремонт. После того, как квартира будет сдана, ее можно продать примерно за 2,5 миллиона рублей. В итоге с одной небольшой квартиры можно получить чистыми около 500 тысяч рублей. Второй способ – это покупка квартир, домов коммерческой недвижимости и сдача их в аренду. Особенно это выгодно в крупных городах-миллионниках и курортных городах. Если говорить о квартирах, то для сдачи в аренду наиболее подходят именно однокомнатные квартиры. Например, купив однокомнатную квартиру в Сочи за 3 миллиона рублей, ее в летний сезон можно сдавать за 2000 рублей в день, в среднем около 50 тысяч рублей в месяц. В остальное время за счет аренды можно получать по 20-30 тысяч рублей. Итого годовая доходность недвижимости составляет примерно 10%. А это заметно выше, чем банковские вклады. При этом очень важно, чтобы сама недвижимость из года в год растет в цене и не только покрывает инфляцию, но и может принести дополнительный доход при ее продаже. Также еще есть один способ зарабатывать на недвижимости – это субаренда. То есть вы арендуете подешевле недвижимость на длительный период от 1 месяца и сдаете его посуточно по более высокой цене. В этом случае вложения требуются минимальные. Что касается коммерческой недвижимости, то она тоже пользуется большой популярностью. Это могут быть, к примеру, различные торговые точки, офисы, склады и другие различные помещения. Некоторые просто выкупают несколько торговых точек на рынке в своем городе, сдают их и получают постоянный пассивный доход. Тоже отличный вариант. В недвижимость действительно вкладываются большие деньги, и все потому, что она реально одновременно и выгодный, и надежный актив во всем мире. Поэтому, если у вас стоит вопрос, куда вложить 1 миллион рублей, то рассмотрите в первую очередь недвижимость. Вариант номер 3 – драгоценные металлы. Деньги можно вложить в 4 металла – это золото, серебро, платину и палладий. 2 последних драгметалла вошли в оборот недавно, а вот золото и серебро – это уже классические активы. Инвестировать в них можно 3 способами. Первый – купить слитки в банке, второй – купить монеты и третий – открыть ОМС – обезличенный металлический счет. Драгметаллы – самый надежный вариант вложения, даже в случае войн и кризисов они остаются в цене. В отличие от ценных бумаг, золото, серебро, платина и палладий не могут полностью обесцениться. Существенный плюс: в последние годы цены металлов, в особенности золота, растет. Вариант номер 4 – это малый бизнес. Можно открыть собственный бизнес или вложить деньги в чужой проект. Просто нужно найти перспективную идею. В больших городах ценят удобства, получать товары и услуги клиента хотят с комфортом, по возможности онлайн. Еще горожане ценят время, поэтому готовы платить за доставку или вы специалиста на дом. В моде здоровый образ жизни, экологичность и технологичность. Если найти бизнес-идею на стыке этих трендов, вполне реально выйти на хороший заработок. На бизнесе сегодня зарабатывают десятки миллионов людей. А почему я ушла со Сбербанка и как я начала заниматься бизнесом, а также какие есть бизнес-идеи с минимальными вложениями и также без вложений, я вам рассказывала, показывала. Если интересно, посмотрите, ссылки оставлю в описании. Вариант номер 5 – онлайн-проекты. Бизнес можно открыть полностью в интернете, без физического оказания услуг и продажи товаров. Об этом я тоже уже много рассказывала. Вкратце перечислю, какие есть направления, а более подробно можете посмотреть в предыдущих роликах. А то слишком длинное получится видео. Ссылку также оставлю под этим видео. Популярны такие направления: сайты, паблики, аккаунты, блогинг, обучение. Есть еще много вариантов для инвестирования. О них мы поговорим в следующем видео, поэтому подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Вариант номер 6 – бинарные опционы. Инвестирование в них в сегодняшний день один из наиболее распространенных вариантов онлайн-заработка. Бинарные опционы в первую очередь привлекательны тем, что работа с ними доступна как специалистам биржевой торговли, так и новичкам. Но при этом они позволяют осуществлять операции с ценными бумагами солидных мировых холдингов, а также надежными объектами инвестирования – нефтью, газом, драгметаллами. Торговать на бинарных опционах гораздо проще, но на старте лучше все-таки работать с доверительным управляющим. Если вы будете действовать самостоятельно, то из-за неправильной ставки возможность потери денег увеличивается в разы. Я много раз заметила, как начинающие инвесторы допускают такие ошибки, как вкладывать чужие деньги. Инвестиционный капитал нельзя занимать ни у друзей, ни у банков. Это связано с большими рисками. Впервые вкладывая деньги в активы, новички могут сильно пострадать. Вкладывают все до последней копейки. Сначала отложите деньги на жизнь и непредвиденные расходы. Вкладывать нужно только ту сумму, с потерей которой вы готовы смириться. Действует на авось. Имеется в виду, что новички игнорируют этап обучения,
а минимальные знания нужны везде, на бирже, рынке недвижимости или в розничном бизнесе. Без понимания, как и куда грамотно инвестировать, денег не заработать. Нельзя поддаваться эмоциям, это особенно касается рынка ценных бумаг. Новички реагируют на малейшие колебания цен, из-за чего рискуют продать актив слишком рано, когда цена не дошла до пиковой, или купить слишком поздно из-за своей нерешительности. А действовать нужно в соответствии со стратегией. Если таковой нет, помогут доверительные управляющие или финансовые консультанты. Нельзя верить пустым обещаниям. Например, доверчивым новичкам обещают 500% от стартового капитала ежемесячно. Помните, что гарантировать что-либо в мире инвестиций могут только мошенники, тем более такую большую прибыль. И по своему опыту могу сказать, куда не стоит вкладывать деньги. Главная проблема инвестиций – их ненадежность. Жертвой мошенников может стать обычный человек, желающий подзаработать, медиазвезда или состоявшийся бизнесмен. Мошенничество случается на любом этапе вложений и практически в любой сфере. Примером мошеннических схем служат финансовые пирамиды. Обычно они маскируются под компании, которые обещают людям легкие деньги. Другой способ инвестировать – это ставки на спорт. Как и в случае с пирамидами, в букмекерских конторах зарабатывают учредители небольшой процент участников. Остальные лишь теряют свои деньги. Поэтому будьте осторожны. Об этом я почти в каждом своем видео говорю. У вас уже был какой-то опыт в инвестировании? Напишите в комментарии. Думаю, многим будет интересно, не только мне. А у меня на сегодня все. Скоро увидимся. Всем пока-пока.